Добрый день, вы находитесь на канале магазина надровах.ру. Меня зовут Григорий. Перед нами находится отопительная печь-камин компании Мета, модель Ахта. Снимаем обзорное видео. Топочная дверка печи-камина Ахта с большим прямоугольным стеклом. Ручка на топочной дверке находится с правой стороны, петли с левой. Снизу на топочной дверке находится регулятор подачи воздуха в нижнюю часть топки печи-камина. Над топочной дверкой находится регулятор системы «Чистое стекло». С помощью этого регулятора регулируется поток воздуха, который поступает с внутренней стороны стекла. И этот поток воздуха не дает копоти оседать на стекле. По периметру с обратной стороны топочная дверка имеет уплотнение из негорючего шнура, для того, чтобы дверь более плотно примыкала к корпусу печи-камина. Стекло в топочной дверке крепится с помощью точечных креплений. Между стеклом и корпусом дверки находится негорючий шнур, который компенсирует расширение металла при его нагревании. При открытой топочной дверке появляется доступ к выдвижному зольному ящику. Топка печи-камина Ахта стальная, по периметру закрыта шамотным кирпичом. На дне находится чугунная колосниковая решетка. Спереди в нижней части решетка, которая закрывает стекло от топлива. Сверху мы видим два отбойника пламени. Печь-камин Ахта имеет варочную плиту. Плита закрывается крышкой. Плита чугунная с одной конфоркой. Конфорка имеет съемные чугунные элементы. Слева и право от плиты прорези для выхода нагретого воздуха. С боковых сторон печь имеет декоративные вставки из керамической плитки. Керамические плитки при необходимости можно поменять. Подключение дымохода у печи-камина Ахта происходит сзади. Патрубок для подключения дымохода чугунный. Диаметр подключаемого дымохода 150 мм. На задней стенке находится бирка с названием печи-камина, с ее номером, датой изготовления и другой информацией. Получить более подробную информацию о печи-камине Ахта, приобрести печь-камин Ахта, либо заказать ее установку можно на нашем сайте надровах.ру. Ссылка на сайт и телефон магазина в описании под видео. Ставьте лайки, оставляйте ваши комментарии, подписывайтесь на канал. Спасибо за внимание, до свидания.